Центром была проведена работа э, по изучению э, данного момента. Э, взяли в учет э, пожелания личного состава, изучили НАТОВские стандарты, то, к чему мы хотели бы прийти. Вот. И сотрудниками центра э, была проведена работа по э, расчетам. Вот. Был составлен э, перечень э, продуктов, которые будут входить э, в, данную, в данный сухой Значит, как вы все знаете, мы э, в вооруженные силы поставляют сухой паёк, это 10 я норма, согласно 426, 426 постановления Кабинета Министра 2002 -го года. Значит, сухой паёк это 10 норма удовольствия. Значит, нам было принято решение, дабы не ущемлять интересы других министерств, которые также пользуются этой 10 нормой. Мы будем заниматься тем, что э, разрабатываем 15 норму вот, конкретно для вооруженных сил. Это будет тот же сухпай, немножко улучшенный от того, что мы имеем на сегодняшний день. Значит, основная идея была какова? Мы отходим от Советского Союза, от жестяных банок, от консерв мясных, от всего того, что мы видели неоднократно вместе с вами. Вот, э, приходим к натовским стандартам, это реторта упаковка э, мягкая и э, убираем однозначно э, все э, консервы, убираем однозначно, исключаем э, момент э, концентрированных каких-то продуктов, э, концентратор, которые будут входить туда для увеличения срока годности данной продукции. Приходим к к только к натуральному продукту и к первым и вторым готовым блюдам в реторт упаковки. То есть на завтра к ужин, у нас уже будут поставляться первые и вторые блюда уже в готовом варианте. Вот. Э -э также э -э был предусмотрен момент э -э у комплектации данного сухого, пайка э дополнительными витаминизированными джемами. Вот. Э -э то есть все расчеты, которые были проведены, в принципе, они все соответствуют натовским стандартам. Вот. Калорийность данного сухого пайка, она ничем не отличается от натовских вот, будет составлять порядка от 4300 до 4500 килокалорий в сутки. В принципе, это будет достаточно для того, чтобы поезд был сыт. Вот. В данном наборе продуктов, которые разработали наши коллеги, предусмотрен также дополнительный набор продуктов, который будет входить помимо завтрака, обеда, ужина, еще дополнительный, как для, как мы знаем, в почет, там, варты, которые заступают личный состав, там, караулы, вот, дополнительный паёк, который можно будет употреблять э, на протяжении всего дня. Вот. туда будут входить, э, опять-таки, энергетические джемы, вот шоколад, горячие ганолы э, и дополнительное мясо э, уже в готовом варианте в литурту упаковки. Вот, к примеру, возьмем обед, да? Значит, обед. У нас э, в разработке сейчас 7, э, то есть есть норма довольствия и будет 7 э, рационов питания разработаны. Вот, залаз на этой норме. Будет у нас приготовлен уже борщ украинский, суп э, гороховый, рисовый там, ну, и дальше по, э, по блюдам. Вот. Он уже готов к употреблению. Ретурт упаковка обеспечивает его хранение э, в течение до двух лет. Вот. Мы опираемся на сроки хранения данного набора до года. Вот, в зависимости э, от того, что э, галетное печенье, которое будет использоваться в данном сухом муке. у него максимальный срок хранения это максимум год. Будем стараться отойти от этого SFDP, это сухой спирт, вот эти коробочки, то есть она уже никому не интересна. В принципе, все это прекрасно понимают. Вот Сейчас изучаем момент химического нагрева. На данном этапе сейчас, к сожалению, у нас в стране единственная компания, которая занимается, у них есть сертификат качества на эту, на эту продукцию, ну как бы продукцию, да, на взрывательный элемент этот. Вот. Больше у нас никто этим не занимался. Единственная компания у нас есть. Но опять-таки, если мы будем учитывать э, то, что мы имеем, чтобы нам потом нас не обвинили, что мы лоббируем интересы какой-то одной компании. Поэтому наша задача сейчас стоит изучить досконально этот момент. Вот, мы пропишем ту э, конкретно на этот разогреватель химический. Вот, и я думаю, что каждый... Каждая компания, которая захочет принимать в этом участие, она будет способна это сделать. Это не проблема. Это макет того, над чем мы сейчас работаем. Данная, данная норма еще не утверждена. Идет только работа по разработке и утверждению его, и по дальнейшим испытаниям, и внедрению уже в жизнь. Вот это то, что суппай тот, который сегодня поставляется у нас в вооруженные силы, вот эти консервные банки и все остальное. Поэтому здесь не реклама, это макет того, что будет, чтобы вы себе прекрасно понимали.